Так, смеситель Лемен. 10 лет эксплуатации. Плюс-минус год. За 10 лет я его разбирал вот один раз. В том году он очень туго. И вот это движение было со скрипом. И вот эти движения были с серьезным скрипом. Сейчас скрип опять появился. После того, как разобрал его, ослабил гайку пришлось греть. В общем, сегодня буду уже и картридж разбирать. Ну, потому что за 10 лет, я думаю, ну, посмотрим, что там в картридже. Сейчас я его воду перекрою и разберу. Но вообще, конечно, смеситель замечательный. Я его только чуть-чуть усовершенствовал, чтобы можно было здесь от руки менять, промывать. Вот. Я сюда вкрутил с шестигранником переходник. С 22 на 24. В общем, короче, сделал так, чтобы можно было вот ставить такое и руками откручивать, закручивать. Так, чтобы не потерять. Винтик полностью не откручиваем. Он просто ослабил слегка и все. Так, это у меня была от руки закручена. Я все смазал год назад, чтобы все было легко. Вот, сейчас вот все это сюда. И эту гайку. Конечно, очень хорошо, если у вас есть головка. Или такой ключ кольцом. Вот я этим ключом. Слава богу, я все смазал. Год назад я смазал, поэтому идет легко. Люди ломают вот эти гайки, потому что бортик невысокий, не каждый ключ подойдет. 30-ка, то есть 30 миллиметров. Вот ключик 30 миллиметров. Можно, говорю, шестигранник такой подобрать. Или просечной такой ключ стальной. Ну, здесь вот все почищено было, смазано. Вот так вот. У меня уже из этого картриджа уплотнитель выскочил. Ну ладненько, это не страшно. Угу. Вот он. Ну, конечно, картридж уже пора как следует почистить. Не доело. Вот здесь вот картридж, кстати, 10 лет работает. Фирма Лемен. Я считаю, это просто замечательный картридж. У людей картриджи вот так вот отверточкой. Ну, где угодно можно пометить. Вот так. Вот так будет помечено у меня. Чтобы собирать. Сейчас вот приводной механизм. Здесь качественно сделано. Здесь качественно. А у людей ломаются вот эти зубчики. Здесь все отлично. Угу. Можно и здесь пометить. Можно и здесь. Пускай это будет вот так. Все, сейчас я его разберу. Так, очень не хочется ломать, поэтому надо вот эти части просто аккуратненько раз, и все. И вот это вот, тут еще и сеточка стоит, фильтр. В принципе, довольно все чисто, относительно чисто, но смазки здесь уже нет. То, что я брызгал, смазка сюда не попала. Вот.
Я купил хорошую силиконовую смазку, я ее потом сюда нанесу. Ну, сейчас я ее положу в уксус. Она у меня постоит и очистит. Лучше уж немножечко повонять кислотой уксусной, ну, по крайней мере, тогда все отойдет. Все отойдет, потому что вот здесь вот снизу было, просто протер, даже не держал практически, почти все очистилось мгновенно. Ну и здесь тоже все уходит. Уксусная кислота рулит, но только очень осторожно с ней обращаться надо. Всегда рекомендую из стеклянных пузырьков переливайте в пластиковые, в хорошие бутылки из-под газированных напитков. Они прочнее и пробки у них лучше. Уксусная эссенция, то есть уксусная кислота, более-менее хорошо сработала. Ну, со мной немножечко осталось, но это не трущиеся места. Так что все здесь нормально. Сейчас будем собирать. Все мои рисочки стерлись. А только вот здесь осталось на этом. Так, ладно. Собирать будем обязательно с силиконовой смазкой. Силиконовая смазка. Вот сразу, чтобы не забыть резьбу. Потому что я с ней так намучился в прошлый раз с этой резьбой. Это что-то. Люди ломают гайки эти. Вот эти гайки у людей трескаются. Здесь гайка еще более-менее толстая, но все равно. Вот. Это я тоже обработал в уксусной кислоте. Ладно, пускай лежит, ждет своего часа. Вот, сейчас мы смажем поверхности. Вот у нас одна поверхность. И вот это вот вторая вот поверхность. Так. Теперь нет, значит вот так. Вот так вот. Это сюда открывается и сюда открывается. Где-то так. Сейчас посмотрим. Вот поставим по центру. Вот в таком положении. Вот повернули. Открыто здесь. Вот по центру повернули. Главное по центру. Открыто здесь. Ну, думаю, так это более-менее нормально. Так, здесь у нас, ну, уплотнители-то. Они же тоже силиконовые, мы их силиконом. Они выскакивают. Вот, они выскакивают. Это пойдет сюда, это пойдет внутрь. Они в любую сторону идут, трубочки. Прорезь должна попасть вот в эту прорезь. Вот здесь вот бортик. Он должен попасть вот в эту прорезь. Попал. Попробую выставить вот так. Так. И посмотреть как. Если мы да, вот он сюда поступает вода. Сейчас. Теперь повернули. И здесь больше-меньше делаем. Все, значит, мы собрали правильно. Допустим, если я вот сделаю так. Вот в таком положении, если у меня будет работать кран, так работает.
То есть вы должны подвести подо что? Чтобы вот ваши защелочки входили вот так вот. И вот эти вот совпали. Все, совпали отверстия. Вот я просто кручу, вот открываю больше, в другую сторону открываю. Все, ура, я собрал. Опорчики вот эти вот в дырочки садятся. Вон в те дырочки по бокам вот войти. А иначе вам удачи не видать. Вот. Когда они вошли, все, вы уже не провернете. Прижимаете и пытаетесь провернуть, не проворачивается. Все, теперь смазанная гайка. Только по резьбе, только по резьбе. До конца пока идет пальчиками. Можно даже максимально пальцами, чтобы точно видеть, что у вас резьба пошла правильно. Вот теперь уже можете зажать. Значит, я сказал, ключик на 30, если покупать. Угу. Сильнее зажимать не буду, если что. Сейчас открою воду и проверю. Так, сейчас мы... Сразу прикрутим тоже от руки и тоже смажем резьбу. Это горячее у нас через колонку идет, поэтому напорчик поменьше, потому что там ограничения у меня на колонке поставлены. И сюда заглушечку.